Добро пожаловать к камину с Севериным. Сегодня мы погрузимся в удивительную историю белорусской девочки, которая стала символом целой эпохи, дорогие мои. Располагайтесь поудобнее у нашего теплого камина. Сегодня я хочу рассказать вам историю, которая началась в 1955 году в скромном белорусском городе Гродно и покорила весь мир. Историю о девочке ростом всего 150 сантиметров, которая навсегда изменила представление людей о том, на что способен человеческий дух. Не забудьте подписаться на наш уютный канал и поделиться этой историей с друзьями. Ведь такие рассказы согревают душу лучше любого огня. 16 мая 1955 года в семье инженера Валентина Корбута и повара Валентины родилась четвертая дочь – Ольга. Семья из 6 человек ютилась в коммунальной квартире площадью всего 20 квадратных метров. Нужда была постоянным спутником семьи Корбут. Но именно эта нужда и закалила характер будущей чемпионки. Маленькая Оля росла настоящей дворовой девчонкой, упрямой, независимой, готовой постоять за себя. В школе она была не самой прилежной ученицей. К 4 классу ее оценки стали настолько плохими, что родители всерьез задумались о переводе дочери в специальную школу для детей с ограниченными возможностями. Интересно, не правда ли? Подписывайтесь на канал, чтобы узнать, как эта безнадежная ученица стала мировой звездой. Но судьба распорядилась иначе. Во 2 классе на спортивные задатки девочки обратил внимание школьный физрук Ярослав Иванович Король. Он и привел Ольгу в секцию гимнастики. Правда, первая попытка поступить в детско-юношескую спортивную школу провалилась, девочку посчитали слишком полной. Но Ольга проявила недетскую силу воли. За короткое время она избавилась от лишнего веса, упорно тренируясь и соблюдая строжайшую диету. В 10 лет ее заметила олимпийская чемпионка Елена Волчецкая. А через год судьба свела девочку с человеком, который изменил ее жизнь навсегда. Ренальд Иванович Кныш, легенда советской гимнастики, автор более 30 новых элементов. Этот требовательный тренер славился своим девизом «Вставай и делай». Он заставлял учениц выполнять самые сложные и опасные элементы, не обращая внимания на боль и страх. Дорогие друзья, оставляйте комментарии, какие качества характера вы считаете самыми важными для достижения успеха. Именно в группе Кныша родился элемент, который прославил Ольгу на весь мир – легендарная петля Корбут. Впервые этот элемент был разработан и исполнен на тренировке Ларисой Пироговой. Но именно Ольга довела его до совершенства и показала на соревнованиях. Представьте себе, гимнастка встает ногами на верхнюю перекладину разновысоких брусьев, взлетает вверх, делает сальто назад и вновь ловит руками ту же перекладину. Элемент настолько опасный, что сама Ольга всегда боялась его выполнять. Понадобилось 5 лет тренировок, чтобы довести петлю до совершенства. В 1969 году 14-летняя Ольга впервые исполнила этот элемент на чемпионате СССР. А в 1970-м стала чемпионкой страны в опорном прыжке и вошла в сборную СССР. Подписывайтесь на наш канал, дорогие! Самое захватывающее в этой истории еще впереди. И вот наступил 1972 год,
Год, который навсегда вписал имя Ольги Корбут в историю мирового спорта. Олимпийские игры в Мюнхене стали ее звездным часом. 17-летняя девочка с косичками покорила не только судей, но и миллионы телезрителей по всему миру. «Чудо с косичками» — так прозвали Ольгу западные журналисты. При росте 152 сантиметра и весе 39 килограммов она казалась хрупкой фарфоровой куколкой. Но эта куколка продемонстрировала такие элементы, которые потрясли мир гимнастики. На этих играх Ольга завоевала 3 золотые медали и 1 серебряную. Золото в командном зачете, в вольных упражнениях и на бревне, серебро на брусьях. Но главное, она показала миру новую гимнастику, рискованную, атлетичную, полную молодого задора. После показа «Петли Корбут» в США открылось множество гимнастических клубов имени Ольги. Девочка из Гродно стала символом новой эпохи в спорте, когда техника соединилась с артистизмом, а опасность — с красотой. Не забывайте ставить лайки, друзья! Ваша поддержка вдохновляет нас рассказывать такие удивительные истории. В 1973 году Ольгу пригласили на гастроли в США. Эти гастроли прошли триумфально и положили начало настоящему буму спортивной гимнастики в Америке. Маленькая советская гимнастка покорила сердца американцев своей искренностью и мастерством. Именно в самолете, летевшем в Америку, произошла встреча, которая изменила личную жизнь Ольги. Она познакомилась с солистом белорусской группы «Песняры» Леонидом Борткевичем. Музыкант и спортсменка проговорили почти весь перелет и очень понравились друг другу. Забавно, но Ольга сразу предупредила собеседника. Замуж за артиста она никогда не выйдет, потому что вместо нормальной семьи будут только редкие свидания между гастролями и сборами. Как в воду глядела, именно это и стало причиной их развода 22 года спустя. Дорогие зрители, пишите в комментариях, верите ли вы в предчувствия и предсказания. Олимпиада в Монреале 1976 года принесла Ольге еще 2 медали. Командное золото и серебро на бревне. Но эти игры уже не имели того эмоционального накала, что Мюнхен. Ольга взрослела, и вместе с ней взрослела гимнастика. В 1978 году Ольга и Леонид сыграли свадьбу. Молодоженам подарили квартиру в центре Минска. На торжество пригласили больше 100 гостей. Правда, радость от свадьбы была омрачена. На следующий день выяснилось, что квартиру Ольги в Гродно ограбили, украв даже олимпийские медали. К счастью, воров поймали. В семье родился сын Ричард, названный в честь прадеда Леонида. Казалось, жизнь складывается прекрасно. Но вскоре семью постигла трагедия. Второй ребенок родился мертвым из-за врачебной ошибки, а Ольге поставили страшный диагноз – бесплодие. Подписывайтесь на канал, друзья. История Ольги учит нас тому, что даже через самые темные моменты можно пройти с достоинством. В 1986 году, после аварии в Чернобыле, семья приняла решение эмигрировать в США. В Америке Ольга быстро нашла себя. Давала уроки гимнастики, работала тренером. А вот Леониду пришлось нелегко. Он работал в фотоателье и рисовал картины, так и не сумев добиться признания как музыкант. Постоянные гастроли,
жизнь на две страны, разные интересы. Все это медленно разрушало брак. Леонид признавался, что изменял жене, а позже выяснилось, что и Ольга встретила новую любовь. В 2000 году пара развелась, прожив вместе 22 года. Но личные проблемы были не единственными испытаниями в жизни Ольги. В 2002 году ее арестовали в американском супермаркете за кражу продуктов на $19. По версии полицейских, олимпийская чемпионка не заплатила за сыр, шоколад и другие товары. Сама Ольга объясняла случившееся недоразумением. Она забыла кошелек в машине и хотела вернуться за ним, но ее остановили охранники. Дорогие мои, жизнь даже самых знаменитых людей полна неожиданных поворотов. Оставляйте комментарии о том, как вы справляетесь с жизненными трудностями. Но самым болезненным ударом для репутации Ольги стали ее обвинения в адрес тренера Ренальда Кныша. Впервые она заговорила об этом в 1999 году в американском таблоиде, а затем повторила в российской программе «Пусть говорят». Ольга утверждала, что 17-летней девочкой подверглась принуждению со стороны своего наставника накануне Олимпиады в Мюнхене. «Многие девочки в нашей команде становились сексуальными рабынями своих тренеров, и я была одной из них», — заявляла она. 86-летний Кныш категорически отвергал все обвинения. Вранье с первого до последнего слова. Какое хамство, нахальство и паскудство. И вот эта благодарность за то, что я сделал ее мировой знаменитостью. Тренер умер в 2023 году, так и не простив свою знаменитую ученицу. В 2017 году Ольга продала свои олимпийские медали на аукционе в США, выручив $230 тысяч. Поступок легенды спорта поверг многих в шок. Золотая медаль за командное первенство в Мюнхене ушла за $66 тысяч. Друзья, ставьте лайки и подписывайтесь. Каждая ваша реакция помогает каналу рассказывать больше таких историй. Ольга объясняла свой поступок благотворительными целями. Я подумала, продать медали, получить деньги и пожертвовать их. Почти все отдала в детский госпиталь и приют для бездомных животных. Однако многие усмотрели в этом жесте финансовые трудности спортсменки. Бывший муж Леонид Борткевич защищал Ольгу. Почему она продала медали? Да просто захотела. Ольга имеет полное право распоряжаться своим имуществом. Он рассказывал, что идея продажи принадлежала новому мужу Ольги, американцу Джею, который предложил выставить награды на интернет-аукцион, чтобы узнать их стоимость. Сейчас петля Корбут запрещена на официальных соревнованиях. Слишком опасной признали Международной федерацией гимнастики этот элемент. Гимнасткам не разрешается вставать ногами на верхнюю перекладину брусьев. Элемент, прославивший Ольгу, остался только в истории спорта. Сегодня 70-летняя Ольга Корбут живет в американском городе Финикс. Она работает фитнес-тренером, разработала авторскую программу тренировок. Скандалы и трения остались позади. Женщина нашла свое место в новой жизни. Уважаемые зрители, поддержите наш канал подпиской и лайками. Расскажите в комментариях, какие истории из мира спорта вас больше всего впечатляют. История Ольги Корбут – это рассказ о том, как маленькая девочка из белорусского Гродно стала символом целой эпохи.
Ее петля навсегда изменила спортивную гимнастику, показав миру, что границы человеческих возможностей существуют только в нашем воображении. Да, жизнь Ольги была полна взлетов и падений, триумфов и разочарований. Но разве не такова судьба всех великих людей? Они горят ярче других, освещая путь для тех, кто идет следом. И пусть порой этот огонь обжигает их самих, но без него мир был бы гораздо беднее. «Чудо с косичками» научило нас тому, что настоящая победа Гедии — это не только золотые медали. Это способность вставать после каждого падения, идти вперед, несмотря на боль, верить в себя, когда все вокруг сомневаются. Это мужество быть собой в мире, который постоянно пытается тебя изменить. Дорогие мои зрители, благодарю вас за то, что разделили со мной эту удивительную историю у нашего теплого камина. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и обязательно поделитесь в комментариях своими мыслями об этой невероятной судьбе. Сегодня имя Ольги Корбут носят гимнастические клубы по всему миру. Ее элементы изучают в спортивных школах, а ее биография вдохновляет новые поколения спортсменов. Маленькая гимнастка из Гродно действительно покорила мир, не только своим мастерством, но и силой характера, способностью преодолевать любые преграды. В этом и заключается настоящее величие, не в количестве медалей или рекордов, а в том следе, который ты оставляешь в сердцах людей. Ольга Корбут оставила такой след, и он никогда не исчезнет. До встречи у нашего камина, дорогие друзья. Пусть история Ольги Корбут вдохновляет вас на собственные свершения и напоминает: каждый из нас способен на чудеса, если поверит в себя и не сдастся перед лицом трудностей.